Могет ведь. Так начинаются все фильмы ужасов, Саша мне говорит. Мы успешно преодолели это препятствие. Саша избавился от березы. Я убрал ее. Теперь едем дальше. Не знаю, правда, куда. Там просвет какой-то впереди дороги. Виднеется. Держим путь, да. Надеюсь, там никто больше берез не увидит. Земля твердая здесь. Сигнал уж прям такой был, просто. А это всего лишь навсего кусок жестянки какой-то. Весом 2 килограмма. Ну так вот. Вон, надо сразу забрать. Чуть не прошляпил. Ну, вот Вторая половина чего-то. Ну-ка. Должна быть еще кусочек маленький должен быть. Ищу. Мы нашли. Какая-то летая запчасть. Очень даже прикольно. Со шлицами. Тяжелая. Это типа миксера там сделано. Какой. Вот тут? Да. Ну да, сюда подсоединяешь к миксеру и можно Блендер. яйца взбивать. Какую-то цепуху мы здесь наковыряли. Пальцы сломаешь, блин. Мозиком давай дернем. Да так, Ну. мелочь какая-то. Хуякс там. Бычий. Еще вытаскивай оттуда, там еще сейчас что-нибудь будет. Вечно вот. И убежит сейчас. Вот. Я же говорю. Все. Вот, видишь, все орет. Не орет. Все, едем дальше. И мимо. Я не могу больше с ним. Он просто гуляет. Он просто ходит, гуляет, наслаждается. Маленький не берет, большие у него не шевелятся. Поэтому с пустым багажником всегда и приезжает. А металлоискатель разрывается, вы себе не представляете. Вот, сейчас мимо пойдет. Вот, я же говорю, мимо пошел. Наконец-то сигнал. Ребята, поднимаем что-то здесь просто бомбическое. Просто. Нам сегодня на цепи с тобой везет, смотри, какая цепуха. Один цепухи, тяжелая такая. Но это цепь ГРМ, наверное. Может быть. Тяжелая. Такая прям реально тяжелый вес. Наконец-то. Что-то хорошее. Но мы только сейчас тоже после цепочки еще выкопали одну вещь, тоже прикольную. Сейчас покажем. Ага. Тракенцы. Худенький какой-то. Это другой, кстати. Да. Не как обычно мы копаем. Другой. Но весит так же, по-моему. Ну, в любом случае находка классная. В общем, настало время обеда. И настало время показать вам наши обновочки. Короче, купили мы себе в Уральских горах вот такую вот плитку. Ну, конечно, такие плитки везде продаются, не только в горах. Но мы купили конкретно там. Сейчас будем жарить консерву. Жарить, говорю, подогревать. Вот. Хотя можно и пожарить. Мы можем себе это позволить. Мажорская плита. Не какой-то там костерчик. Плита ведь у него на природе. Конечно. Вот. И еще купили там вот такой вот ножик. Давно я хотел себе хороший нож. Короче, вот такой вот. Здесь. Блин, смотри, что острый какой. Капец. Написано охотник, сталь, 65-13,
Номер там такой-такой. Очень удобно сидит в руке. Такой классный ножичек. Блин, острый. Красивый. Можно ходить за грибами. Рыбу чистить. Вот так вот на ремень повесил. Вот как разбойник ходишь. Мошки. Ладно, сейчас, короче, консерву будем Ты жарить. можешь же их ножом. Кого, мошек, что ли? Да. Ну да, что у нас тут на обед сегодня с тобой? Хлеб. И все. Так, вот здесь горбуша вот такая вот. Но мы ее подогревать не будем. Нет, ее не будем. А что же будем? Тушенку Мгм. из конины. Мгм. Я решил попробовать такую тушенку, я думаю, будет вкусно. Ну и сосиски можно пожарить. Если уж совсем Нам надо еще голодные останемся. мини-сковородочку. А у меня раньше в детстве такая сковородка была. Они сейчас, кстати, продаются. Вот такая вот где-то в диаметре. Да. Алюминиевая. Сейчас продают. Классная вообще. Мы могли сейчас гриб. У меня бабушка всегда там яичницу жарила в ней маленькую. Гриб и сосиски могли бы пожарить. Ну, Да гриб-то я что-то не уверен, что мы будем жарить. И вот такой мешок яблок у нас, ребята. Такие классные яблоки. Уральский налив называется. Мы даже саженцы с собой привезли этих яблок. уральское наливное. Ну да. Она прям медовая. Вообще медовая. Реклама. Сразу желтеет. Офигенно. Реклама закончится через 3 секунды. 3, 2, 1. Все. Доживал. Короче. Вот и все. Видно огонь-то, видно? Да, вот здесь видно. Это что ты сделал? На все, что ли, прибавил? Нечаянно. Блин. Все, короче, будем сейчас жарить консерву. Беда. Профессионал-то, блин, еще. Один жир здесь, в этой консерве, блин. Такое количество металла пока в багажнике лежит. Сосиски дербанишь. Да, я думаю, надо это. Там что, в консерве битком все, да? Там один жир, короче, вот консерв, там Ну, мяса надо нет. туда сосиски добавить и будет. Давай так и сделаем, потому что там, я чую, есть, Вот кусочки есть мяса, нечего. кстати. Ну да. Приготовим такой суп, короче. Травищ. Это трак, по-моему. Мгм. На такой вот бомбической глубине прям. Блин, надо ломику сейчас. Может и не трак, смотри. Чё туда? Что-то может и не трак. Что-то хорошее вроде. Может и вон просто лежит, может так. Просто так лежит. Сейчас копаем. Что уж это такое? Вообще пока не представляю. Такая приятная неизвестность. Видно, что что-то хорошее, но не понять чего. Трак. Только маленький, смотри какой. Маленький трачок.
Первый раз вообще в жизни такие нахожу, блин. У меня то большие, то маленькие. Интересно, гусяночка. Прям считаю, что на поверхности под травой лежал. Обломанный. Так вот. Фигня выглядит. Надо вдоль поля еще пройти, может все траки падают. Блин, штаны. У тебя уже как у Валерия Леонтьева. Хуже. Запчастюлька какая-то. Хвост акулий. Еще штука. По дороге не бросаем, потом соберем. Я помню один какой-то цинический образ у Валерия Леонтьева. Вечный любовник и вечный злодей сердцеед. У него тут такие клиши. Сам какой-то полурваный, полуголый. Блин, Казанова. Я уж думал. Это точно такие же сигналы. Чудо. Чудо. Такие штаны, Нравится такой всем. сигнал. Можешь не снимать это. Это здесь, скорее всего, кольцо золотое лежит. Поэтому сигнал такой мутный. Мы не будем брать золотое Вот. кольцо. Да вот оно здесь. Что-то тут маленькое. Да я так полагаю, что это алюминиевая проволочка маленькая, небольшая лежит. Вообще ничего. Ничего не лежит. Что-то пропустили где-то. Где-то кольцо золотое. Ну уж сережку Дояркина. Сережка? Да. Ты мне ее подаришь? Нет. Подарю. Жадина. Мелочь. Акула. Два трака еще в копилку. Ну вот такой результат пока, не знаю, сейчас мы найдем, что еще не найдем. Пока светло, пока солнце еще высоко. Душица моя Решили бедная. снять. Господи. Ну а чего ты ее не берешь-то? Я не Ладно. даю, что ли, тебе? Нет. Ну что она провоняла. Чем? Бензином? Ну сколько здесь? Я фиг его знает. Килограмм 20 есть, что ли? С натяжечкой. Фу.
Фу, что это может быть такое? Я вообще не представляю даже. Ну, вроде литое, блин. На такой глубине, конечно, это капец. Полметра. Сначала подумал, что каток. Ну нет, не каток, надо с этой стороны еще копать. Сейчас, погоди. Оператор убьет. Вот что, ребят, нашли 2 рессора вот такие вот. Красиво. 2, да, и еще кучку мелкого железа. Потом к машине подойдем, покажем. Вот такое нормальное увесистое литье, мелочь. Сейчас это докопаем и все, и поедем уже. Уже охота домой. Что за унитаз, блин? За 100 пудов какая-нибудь фигня, которая вот ничего не весит. Вообще таз, наверное, какой-нибудь. Надо металлоискатель уже выключить. Иначе мы до машины не дойдем. Не отпускает. Сюда по весне хорошо, когда травы нету. Здесь травы очень много. Че ж ты такое-то, а? Может, вон принести? Ай, да блин, травы. Капец. А, я понял, это, наверное, электродвигатель, да, снизу? Угу. Как иначе? Нам здесь одни движки и попадаются. А, чермет вообще нет. Ну, Адам, медь. как увезем. Я вообще не знаю даже. Он даже ломиком не шевелится, ребят. Че это? Реально какой-то золотой унитаз. Хочет он вылазить? Мало ли что он хочет. Вот, видите? Может, что-то вообще нормально? Угу. Может, нет. Ты всегда надейся на то, что там хрень собачья. Чтобы не расстраиваться. Не расстраиваюсь. Я знаю, что это хрень собачья. Просто интересно уже, что это, блин. Что за фигня какая-то. Что это такое? Вообще непонятно. Ну, а теперь попробуем. А, Чё? это диск от машины, блин, видишь? Диск. Унитаз. Тебе лишь бы унитаз. Поэтому он не вытаскивается, блин, потому что юбка нижняя мешает. Да не, бесполезно это. Да это диск от машины, короче. Ну что, это плохо, что ли? Ну блин, ну мы его хер вытащим сейчас. Это надо его вот тут сильнее обкопать, поставить домкрат. Я говорила, Сашке вообще не нужен крупный находка. Да там вес-то, Наташ, 5 килограмм этих дисков. Да. Ну ладно, смотри, как хочешь. Смотри, как глубоко сидит колесо, охереть. Что надо сделать? В коем-то в жизни веке я хочу прямо сейчас колу холодную. Прям вот баклажку, чтобы она прям вот потела, прям такая холодная была. Потому что я не люблю ее. Сейчас прям хочу. Сейчас заедем в сельский магазин и купим. Да. Что-то с ним не то. Да я уже замучился, блин. Беременный, что ли? Че? Ничего. Грузим остаточки. Короче, не стали мы до колесо вытаскивать. Я не могу, у меня сил нет уже. Да я знаю, что там веса у него нет. Там 5 килограмм, и как бы смысла из-за этого рвать спину, блин. Не вижу. Вот такой еще кусок от рака попался. Сердцевина.
За это он рвал. И не спину рвал. Что здесь еще вот не показывали? Вот летает вот такая штука. Куски труб, уголки. Уголок. От транспортерки с вином. Ну и в принципе все. Вот такой результат, ребят, смотрите. Вот. Это результат нашего сегодняшнего копа. Выйдем с приемки, огласим вес. А сейчас мы за колой. Хочу. Могу я себе позволить в конце-то концов Да или я нет? не тебя снимаю, а закат уже, иди. Да я понял. Вот как снимешь, все, так и будет. Ничего не буду комментировать. Небо на море похоже. Такое ощущение, как будто волна с пенкой. Да, Саш? Да. Что к тебе комар пристал? Он уже часа... Все, ребята, мы наконец-то заехали в сельский магазин, купили мороженое, колу и молоко. Моя мечта сбылась, короче. Ладно, ребята, на приемку, я думаю, мы съездим в следующий раз. Вот. Так что, ну, по металлу, там, я думаю, килограмм 100, может быть 120, так примерно будет вес. Вот. В принципе, ну не больше, я думаю, где-то в этом районе. Металл стоит сейчас 14 500. Вот. Даже если 100 килограмм, это уже от 1400. Вот. То есть, ну здесь, короче, ну на полторашку примерно здесь накопали. Примерно так. Все подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.